Всем привет! В сегодняшнем видео я расскажу о своем незаменимом помощнике. Это пресс, который я использую в работе над кожаными изделиями, который я немножко модернизировал, сделал более универсальным и немножко расширил функционал. Если помните, у меня был дорновый пресс, обзор на него уже есть на канале. Мне пришлось его продать, после чего я не смог найти себе более подходящего варианта. И вот только на OLX я наткнулся на БУ пресс германского производства. С ним шла вот такая вот документация. Есть различные модели. У меня модель 13RF от названия компании-производителя. Здесь есть различные чертежи. В общем, сейчас я немножко расскажу о самом прессе и поясню, в чем его преимущество именно над дорновым, который у меня был. Что дорновый, что этот пресса, они в принципе предназначены для одного и того же, это запрессовка, выпрессовка деталей. Но этот пресс, он более технологичен, у него выше, на порядок выше класс точности, нету различных люфтов, здесь сам конструктив более сложен уже, механизм работы совсем другой, и есть такие немаловажные варианты регулировки этого пресса. На что в первую очередь обращал внимание при выборе пресса для своей мастерской и вот для такого вида работ, это чтобы у него была мощная такая конструкция, которая давала возможность его не фиксировать в какой-то плоскости, чтобы он у меня, допустим, был передвижной, при этом я мог на нем спокойно работать. То есть в данном прессе это реализовано, хотя есть два отверстия, через которые мы можем его прикрутить к какому-то столу, допустим, столешнице, и жестко его зафиксировать в одном месте. Также нужно место для установки нашего инструмента. Здесь это реализовано вот таким вот патроном, но он не такой, как у дрели с лепестками, а здесь просто внутреннее отверстие диаметром 10 мм. Мы сюда вставляем наш инструмент и поджимаем винтиком. Сам механизм нажима тоже очень интересно реализован. Не знаю, как называется этот узел. Можете просто посмотреть на видео и оценить, как все сделано. Нету никаких люфтов. Очень плавный ход. Здесь стоит пружина, которая возвращает ручку в исходное положение. В самом крайнем нижнем положении ручка у нас вот фиксируется. Вот, все очень удобно. Сама ручка, она тоже регулируется, ее положение выставляем как нам удобно, под любым углом, и тоже фиксируем здесь на винтик. С прессом шла документация, вот основные узлы в разобранном виде, такие чертежи. Кому будет интересно, я думаю, можно информацию найти в интернете и более подробно изучить. Как вы видите, основная конструкция пресса, она не цельная, то есть есть вот отдельный узел, который у нас выполняет всю работу, и его мы можем поднимать и опускать на нужную нам высоту, то есть регулировать его расположение. Здесь вот для этого есть специальный такой длинный винт с гайкой. Сзади это все фиксируется еще там на 3 винта с пластиной, то есть мы их откручиваем и вот этой гаечкой поднимаем или опускаем на нужную высоту. Это удобно. Изначально хотел использовать постоянно его там опускать, поднимать под разные операции, но потом понял, что это все равно затратно по времени, поэтому выставил в самое оптимальное для себя положение, которое подходит для большинства моих операций. Дальше просто использую подложки различной толщины и таким вот образом работаю. О самом прессе я немножко дал информации, теперь расскажу о тех доработках, которые внес в него и что это дало по итогу. Начну с самого простого. Вот такую вот купил лампу на Алиэкспресс, она на магните, и такая лампа подойдет и для дорного пресса. То есть цепляю ее магнитом к прессу, выставляю как мне нужно, включаю и можно работать. То есть когда не хватает освещения, в принципе, она меня очень выручает. Из самых важных доработок это нужно было придумать, как приспособить этот пресс для установки фурнитуры матрицами, пуансонами от турецких прессов специальных. Да? И изначально, понятное дело, что вот этой вот рабочей плоскости нету. То есть изначально у пресса вот такой вот, так скажем, рабочий стол, да, с отверстием в центре. Все здесь отцентрировано.
И в принципе в это отверстие идеально становилась матрица. Вот такая вот матрица, идеально она сюда по центру становится. И то есть в принципе без каких-либо доработок можно использовать пресс для установки фурнитуры. Единственное, что вот сюда в патрон нужен специальный как бы переходничок, куда мы будем вкручивать наш плансон таким вот образом. Сам этот переходник у меня остался от дорного пресса, я его заказывал, значит, мне перетачивали. Этот переходник сделан из ручного установщика. Я сначала купил ручной установщик, отдал, мне его укоротили, и вот здесь срезали как бы слой металла, то есть здесь сейчас 10 миллиметров диаметр этого установщика, то есть он нормально сюда становится. И в принципе вот так вот, когда бы я его поджал, то все было бы замечательно, и можно было легко устанавливать фурнитуру. Но так как мне нужно было еще потом, пришла в голову идея сделать вот такой вот стол, плоскость, чтобы расширить функционал этого пресса, естественно, пришлось закрыть это отверстие, и дальше матрицу как бы некуда устанавливать. Поэтому нужно было искать какое-то решение. Я изначально выпиливал, по-моему, из толстой фанеры досточку, просверлил там отверстие нужного диаметра, ставил туда матрицу. Но в какой-то момент нашел у одного из мастеров, вот он мне продал такой набор с ручным установщиком и вот такая вот металлическая пластина с нужным как бы с нужного диаметром отверстия. Все, сюда матрица устанавливается, я ее вот подвожу в определенное положение, я уже знаю, куда нужно, и ставлю фурнитуру. Для демонстрации установлю хольнитен диаметром 9 мм. Шляпочку сюда фиксируем, ставим на матрицу. Опа, продавили, и вот такой вот результат получаем. Чтобы не выкручивать этот переходник, сразу покажу, как этим прессом можно делать вырубку мелких деталей. Что для этого нужно? Ну, во-первых, это, конечно же, подложка. Методом проб и ошибок понял, что лучше всего для этого подходит старый коврик, раскроенный вот мат. Дальше берем нашу вырубку. В данном случае это как бы такой цилиндрический нож. Вырежет он кружочек определенного диаметра. Ну, понятное дело, что так вот оно же его как бы не продавит, поэтому я еще сверху ложу какую-то пластиночку. Пластиночка это из ручного китайского установщика, я ее использую для таких вот целей. Все, прижимаем. И у нас, в принципе, вот кружочек вырезан. Давление пресс создает 500 килограмм, но этого, в принципе, достаточно для вот таких вот мелких работ. Теперь работа с пробойниками. Значит, сюда можно установить любые пробойники, работать любыми пробойниками, которые станут в диаметр 10 мм. Если же, допустим, у вас ручка там шире, ее просто нужно или сточить, там срезать как-то, чтобы сюда стал этот пробойник. В данном случае ручка пробойника, она плоская. Ставим плоскостью к винту зажимному. Вот, затянули. Все, пробойник у нас установлен. И, допустим, по линии или по разметке мы можем уже проделывать наши отверстия. Все очень легко и просто. Для этого еще можно придумать различные приспособы, допустим, чтобы удерживала кожу с обеих сторон и она не поднималась за пробойником. Это уже все как бы по желанию. То есть проделанные отверстия. Также можно различные там отсекатели устанавливать и все, что подойдет под данный диаметр. Смотрите, если у меня еще высечка 5 мм, которая вот по диаметру, ну, явно не 10 мм, то есть она сюда не становится. Но она хорошо упирается в этот патрон, поэтому я ее использую следующим вот образом. Допустим, выставил в нужное место и просто продавил, вырезал отверстие. Также есть два варианта установки оттиска клише, которыми я пользуюсь.
Первый вариант это самый простой. Устанавливаем клише также в патрон. Вот, поджали. Здесь нужно мне немножко больше подложек. Дальше нагреваю его феном строительным. И продавливаю оттиск в нужном месте. Второй способ немножко сложнее, потому что здесь уже нужны специальные приспособы. Есть такая планка, которую тоже я заказывал. И в каждом клише делают специальное отверстие под эту планку для вот такой вот сборочки. То есть мы сначала собираем эту планку, далее устанавливаем ее на нагревательную плиту. И вот таким образом я обычно ставлю оттиски фольгой. Вот, собрал такую конструкцию. Теперь то же самое устанавливаем в наше отверстие. И подключаем к сети. С обратной стороны установил на пресс на двухсторонний скотч регулятор температуры. Он у нас показывает температуру нагрева нашего клише. Доходит до 130 градусов, которые нужны для оттиска фольгой. Останавливается, держит эту температуру, и можно теснить фольгой наши оттиски. Клише разогрето, мы слышим характерные щелчки. Как вы уже поняли, вот эта вот пластина с разметкой, это, так скажем, рабочий стол, который позволяет нам более удобно позиционировать наши детали, как-то центрировать их, более правильно их располагать при теснении или там пробивании, обрезке. Это не самое функциональное решение, там есть линеечка еще с той стороны. Я бы сейчас это все дело доработал, но так как на данный момент нет у меня просто возможности, потому что это все финансово затратно, все остается вот в таком вот виде. В общем, ставим наш оттиск. Поднимает пресс из-за того, что мне сейчас неудобно его держать и стоять за камерой и, в общем, делать эти оттиски. Но все равно результат получается. Вот, смотрите. На этом, в принципе, все. Основные операции, которые я проделываю этим прессом, я вам показал. То есть установка фурнитуры, вырубка деталей, высечка отверстий, установка оттисков на горячую, на холодную, установка фольгой оттисков, пробивание отверстий под шов. Это все делается, в принципе, удобно, бесшумно. И в вот такой вот балконной мастерской такой пресс, он просто незаменимая вещь. Если у вас есть какие-то наблюдения, доработки, возможно, рекомендации по усовершенствованию, пишите их в комментариях. Буду рад прочесть и применить в своей практике. Надеюсь, видео было полезным. Ставьте лайки, подписывайтесь и спасибо за просмотр.